Всем доброго времени суток, меня зовут Ирсен Мейлер, и я рад вас приветствовать на своем канале. Сегодня я хочу с вами поделиться новинкой в мире Таро. Это колода, которая вышла в марте 2023 года. Это авторская колода, ограниченный тираж, лимитированная версия, сам издат, 100% хендмейд, как указано на коробочке. Оформление на высоте, крафтовая транспортная упаковка, веревочка-бечевка и печать под сургуч. Оформление на высоте. Приятно глазам и сердцу получить такую посылку. Итак, вкратце расскажу, как я узнала об этой колоде. Мой зритель, подписчик канала Руслан, огромное тебе спасибо, связался со мной в личных сообщениях и дал наводку на эту колоду. И до недавнего времени я и знать не знала, что на рынке карт Таро появилась вот такая вот интересная колода. И я считаю, что основной деятельностью моего канала должна быть просветительская работа. Я хочу делиться со зрителями и гостями своего канала новинками в мире Таро, которые созданы нашими отечественными авторами, художниками, тарологами. И я считаю, что это несправедливо, что о каких-то зарубежных колодах мы что-то знаем, прям вот какие-то нашумевшие есть проекты, допустим, тот же самый Kickstarter, да, когда автор создает колоду и при помощи донатов и спонсорской поддержки выпускает колоду, и об этой колоде знает весь мир. А у нас никто ни о чем не знает. И люди за свои собственные деньги создают и выпускают колоды великолепного качества, с интереснейшей прорисовкой. И об этом никто не знает. Я считаю, что это несправедливо, и нам надо всем собраться нашим тесным тарологическим кружком и подумать, что же такого сделать. Может быть, какую-то платформу организовать по типу Kickstarter, где можно будет запускать какие-то проекты. Я думаю, что это будет интересно, и в будущем это востребовано. Так. А теперь я вам расскажу про саму колоду. Колода называется «Таро у камина». Эту колоду создали 3 девушки. Они из разных городов. Мария Амосовская, она проживает в городе Санкт-Петербург, там же, где и я. Мы практически соседи, в соседних районах. Всего между нами, наверное, сколько там, километров 20, полчаса на машине, и мы смогли встретиться, и большое спасибо Марии, что она пошла ко мне навстречу. То есть, получается, я вчера написала автору колоды, а сегодня я колоду эту получила, и уже сегодня я записываю видеообзор, потому что я не могу уже ждать, и мне хочется поделиться с вами вот этой новинкой, показать вам эти великолепные карты. Я думала, что я как-то попозже отложу на потом, но нет, я не могу. Вот я уже сейчас записываю этот видеообзор. Дальше еще 2 автора. Это Татьяна Балчин, она проживает в городе Краснодар, это идейный вдохновитель всего проекта. И Елена Кузнецова, она проживает на Алтае. В описании к данному видео я оставлю ссылки на группу, где можно приобрести эту колоду. Также я оставлю ссылку на Елену Кузнецову, это алтайская ведьма. Она ведет свой YouTube-канал, и у нее там есть и видео с картами Таро, и различные ритуалы, свечная магия и так далее. И кому интересно, также могут пройти посмотреть, ознакомиться с данным каналом. Также я еще оставлю ссылку на группу «Тарология, астрология и психология». И именно благодаря этой группе ВКонтакте вот эти 3 замечательных девушки смогли встретиться, между собой как-то заобщаться и Свету предоставить вот эту вот великолепную колоду, которую мы с вами сейчас распакуем и посмотрим. Ну что ж, момент истины. Давайте открывать. Мне так жалко это все открывать, так все хорошо, качественно упаковано. Инструкция здесь отдельно доукомплектована к коробочке, но это не просто так, потому что эта инструкция непростая, она с автографом, поэтому она вот таким образом здесь уже поверх коробочки ко мне попала. Итак, мне жалко, правда, мне очень жалко это все открывать. Может быть, разрезать аккуратненько вот здесь, чтобы не отрывать эту печать, чтобы ее сохранить.
Опа. Опа. Вот таким вот образом мы откроем. Печать у нас сохранилась. Инструкция. Вот здесь у нас пожелания от коллектива для канала Таро Ирсен Меллер от коллектива авторов. Вот имена и фамилии. Дата, сегодняшняя дата. Прям свежак у нас видео. Так, и здесь у нас инструкция. Здесь у нас получается достаточно много информации, посмотрите. И прямое значение карты, и перевернутое, что я очень люблю и обожаю. Так, ну достаточно мелкий шрифт, но зато много информации. По старшим арканам и по младшим арканам. Смотрите, какая информативная МБК. Расклады. Авторские расклады здесь приведены. Вот. Интересно, интересно. Вот есть QR-код. Этот QR-код приведет вас в группу ВКонтакте, где можно приобрести колоду. Теперь мы переходим к самой колоде. Я тут прям затаила интригу. Все рассказываю, а колоду вам не показала. Как качественно все упаковано. Вау, смотрите, здесь еще мешочек в комплекте. Бархатный. Как приятно. То есть хотите, храните в мешочке, хотите, храните в коробочке. Вот, есть отдельная индивидуальная коробка для карт. Художник колоды — это Александр Бровер. Я думаю, что его работы можно найти на просторах интернета и ознакомиться. Вот. Так, дальше колода вот создана тарологами клуба «Игры разума». Вот еще раз указаны фамилии. Упаковано все в слюду. Ну, давайте открывать, смотреть. Я видела галерею карт, и мне так понравилась вот эта техника. Так все красиво. Я аж прям предвкушаю. Софт-тач. Картон софт-тач. Ну, как вот это покрытие такое вот матовое, приятное. Так. Надо аккуратненько все открыть. Аккуратненько, аккуратненько, аккуратненько. Так. Карты. Так, они у нас, получается, здесь немного не по порядку, да, идут? Ну, немножко не по порядку. Ну, ладно, буду смотреть, как уже сложено. Не буду сейчас раскладывать ничего. Вот рубашка. Аккуратная вырубка. Белоснежный срез. Белоснежный. Так, сейчас я положу название, чтобы было видно. Какую колоду мы сегодня с вами обозреваем. И давайте с вами посмотрим. Двойка жезлов. Здесь вот как техника акварельного рисунка. Рамочки. Смотрите, какие. Колода является образ, ну, как клон, образ и подобие Райдера Уэйта. Персонажи узнаваемые. Рыцарь жезлов. Скорость. Посмотрите, какая скорость. Ой, какие красивые, смотрите, облака. Переход цвета какой. Красота, красота. Тройка жезлов. Одежда у персонажа, смотрите, это какая-то такая вот викторианская эпоха. Начало, может быть, 20 века. Посмотрите, какое платье. Туз жезлов. Паж жезлов. Ну да, вот эти вот первые машины. Такие. Ой, как красиво. Четверка жезлов. Пятерка жезлов.
Шестерка жезлов. Красивая девушка, за ней толпа поклонников. Такой с усиками, похожий на Чарли Чаплина. Красная коровая дорожка. Прям как будто это актеры какого-то немого кино. Но кино не черно-белое, а цветное здесь. Семерка жезлов. На парочку где-то в подворотне нападают хулиганы, и мужчина защищает свою женщину. Восьмерка жезлов. Точно в цель. Скорость. Видите, какая скорость? Стрела выпущена из лука, и сейчас она достигнет цели. Девятка жезлов. Какая красота, посмотрите. Одежда какая у героини. Так, дальше десятка жезлов. Интересно, это у нас не город ли Санкт-Петербург с вечными дождями? Вот даже очертания собора похоже. Угу. Так, королева жезлов у камина с черной кошечкой. Король жезлов в библиотеке. В личной библиотеке. Паж кубков. Молодая девушка учится игре на фортепиано. Рыцарь кубков. Какая красивая одежда у героев. Туз кубков. Двойка кубков. Ромео и Джульетта. Свидание под балконом. Тройка кубков. Девушки отдыхают в саду, в беседке, пьют холодное вино, качаются на качелях, весело проводят свой досуг. Кстати, колоду напечатали у нас в городе Выборг. Это пригород города Санкт-Петербурга. Это единственная карточная мануфактура в России. Кстати, ссылку также оставлю в описании под видео, чтобы те, кто захочет выпустить свою колоду, имели представление, где это можно сделать. Потому что я зашла по ссылочке, посмотрела, что же это за мануфактура такая. И оказывается, там много кто печатает карты, которые продаются у нас на Валберсе и на Озоне. И огромный спектр услуг. И золотое тиснение. Хотите, сделаем золотое тиснение на картах, там, типа методом вдавливания, там можно сделать какой-то там красивый вот орнамент, там, на рубашке, на рамочке. Можно сделать срез какой угодно. Золотой, серебряный, голографический, серо-бурмалиновый в крапинку. Огромная палитра цветных срезов. Можно сделать разные коробочки и шкатулочки, и такие, и сякие. Я когда зашла вот на страничку вот этой типографии, я поняла, что если я буду печатать свою колоду, я буду печатать именно в этой типографии. И они печатают карты на хорошем картоне и используют карточный лак. Здесь нет ламинации, это карточный лак. И вот это здорово. Вот пластиковую ламинацию я терпеть не могу. Вот это, знаете, а-ля визитки. Вот это вот то, что у нас вот продается на Авито. Ну, вы знаете, о ком я говорю. Вот. А хорошего качества карты, именно картон и именно карточный лак, вот можно только вот в мануфактуре добиться такого хорошего качества. Ну и, конечно, цена. Цена. Хотите, скажу, какая цена? 2600 рублей. Это даже дешевле, чем реплики, опять-таки, знаете сами у кого, которые стоят 3500 и выше. Угу. Так, дальше. Пятерка кубков. Шестерка кубков. Мама и ребенок. И еще два тут играют. Семерка кубков. На что он тут смотрит? На портреты, как будто это Дориан Грей. Интересно. Восьмерка кубков. Девятка кубков. Какая красота. Ну, прям как, знаете, как в музее где-то тут у нас девушка отдыхает. Ну, раньше же вот могли себе позволить такой вот интерьер. Какая красота. Золотые чашечки, белая собачка, платье. Посмотрите, какое красивое платье. Как будто она сейчас пойдет на бал. Десятка кубков. Семейное застолье. Королева кубков. Какая красотка.
Пишет письмо возлюбленному. Лепнина такая вот красивая на стенах. Король кубков, дирижер. Смотрите, он настолько поглощен процессом, что он даже немножко, знаете, как вот такой взлохмаченный, похожий на Эйнштейна. У него какое-то вдохновение пришло, и вот он тут отдает себя полностью процессу. Рыцарь мечей. Такой грозный. Тут рыцарь с мечом наперевес. Туз мечей. Паш мечей. Двойка мечей. Тройка мечей. Четверка мечей. Пятерка. И смотрите, какие тут разборки. Свадьба. И здесь женщины между собой дерутся. А что они не могут поделить? Жениха вот этого? Интересно. Шестерка мечей. Семерка мечей. Восьмерка мечей. Девятка мечей, ночные кошмары. Женщина в какой-то ночной сорочке вместе с котиком спускается куда-то по лестнице проверить, кто там шумит во дворе. Интересно. Но с другой стороны, я бы не пошла посреди ночи проверять, кто там шумит. Мне было бы страшно. Десятка мечей. Убили, да, человека. Может, он тут сам как-то пострадал. И вот его верный пес оплакивает потерю хозяина. Королева мечей. Сигарета в мундштуке. Корона. И карты Таро на столе. Король мечей. Смотрите, какой тут у нас персонаж. Какая графика, какая красота. Туз пентаклей. Паш пентаклей. Девушка юная такая. Рыцарь пентаклей. Двойка пентаклей. Доберманы тут запутали хозяйку, и она сейчас вот упадет, потому что один туда, другой сюда. Либо она отпустит эти поводочки. И здесь еще два мужчины наблюдают за этим всем. Тройка пентаклей. Кому понравится эта колода, вы можете ее приобрести по ссылке, которую я оставлю в описании. Цена колоды 2600 рублей. Авторы выпустили эту колоду полностью за свой счет, без какой-либо наценки. Просто хотят продать первый тираж, и если все будет успешно, эта колода дальше выйдет в масс-маркет. Я надеюсь, что издательство заинтересуется такой интересной колодой. Работа художника здесь, конечно, великолепна. Это вам не нейросеть рисует ляп-тяп на коленке. Этот человек при помощи своих рук и своей фантазии создал вот такую вот великолепную колоду. Королева пентаклей, пышечка такая, кушает. Король пентаклей. Так, дальше старшие арканы. Это здание вокзала. Здание вокзала. Чем-то мне это здание вокзала напоминает здание вокзала в Новом Петергофе. Маг. Проводит какие-то опыты. Бедная мышка, что он сейчас не собирается сделать? Императрица. Жрица. Жрица с черной кошечкой. Император. Какой красивый мужчина, посмотрите. С доберманом. Иерофант. Учитель. Рассказывает ученикам. Что он тут рассказывает? Классная работа, написано на доске. Влюбленные. Девушка и два джентльмена. Сила. И смотрите, здесь у нас девушка с тигром, а на заднем фоне классика девушка со львом. Сила на 8 месте, правосудие будет на 11.
правосудие, смерть, висельник, он же повешенный, чуть-чуть повешенный, чуть-чуть утопленный, то есть вот над водой. То есть здесь, видите, как отражение в воде, вот человек пришел, и вот здесь у него такая вот проекция. То есть он уже может представить, что его ждет. Умеренность. Звезда. Как красиво. Какой вот переход цвета. Ну, вот глазу приятно смотреть на такие иллюстрации. Дьявол. Знаете, как этот какой-то такой демон, который наускивает сжечь рукописи, сжечь. Да, здесь вот сам вот автор какого-то произведения сидит, читает свои работы и чем-то тут недоволен. А его вот этот внутренний голос его поджуживает на какие-то такие действия, о которых он потом будет жалеть. Солнце. Колесница на берегу моря. Луна, полная луна. Отшельник. Старый город. На Таллин похоже чем-то. Суд. Луна. Волк. Рак. Луна. Собаку не вижу. Собаки нет. Башня. То есть здесь взрывы, разруха, хаос, а в отражении в луже, как это было до того, как наступили вот эти вот события. Кстати, отражение, получается, у нас еще было и на аркане висельник. Мир. И колесо фортуны. Здесь на колесе фортуны у нас карты Таро с изображениями, как раз вот как в колоде. Вот такая вот рубашка, еще раз покажу. Вот такой вот у нас с вами получился обзор на авторскую колоду Таро у камина. Пожалуйста, пишите мне обратную связь. Понравилась ли вам колода? Мне очень понравилось. Очень приятное впечатление от колоды, и я вот с нетерпением ее вот хочу вот запустить в колоду прямо сегодня. Только сегодня я ее получила, и я уже хочу на ней делать расклады. Вот такие вот дела. На этом у меня все. Всем всего доброго. Пока-пока.